пошло нормально так вообще. Прям все. Здесь пошли кокульки под снегом. Думал, удержусь в колесе, вроде бы даже уже удержался, но в итоге что-то не удержался. О, как интересно. Грязно, фу прям. Колесо прям проваливается и куда-то уходит в сторону. Приятно. Ну, в общем, вот так примерно выглядят поездки сейчас в лесу после первого снега.